На канале Дальнобойщик Так Стоим на стоянке Время 2 часа дня Заводим Да и будем ехать на загрузку Я только что, блин, завил, прогрел Заглушил, отца сказал, езжай на загрузку агрузить домой, а с дома уже на Турцию Пока едем уже домой На Киев там уже потом увидим. блять, где вы? А, можно А, не бог, что бочки грузит, вот да, ты вам дали, что дурный. А, просто так меня и не побачу, и, Блять, бля, давай ежевай. Давай, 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 давай сейчас может даже сегодня да ну, сегодня я буду стараться я хоть и казал что я не буду ночью всю валил но мне пройдется я хочу сейчас прилететь трохи машину может да да может приедем трех... а даже блин да я сто процентов сейчас буду ехать потому что мне надо на машине ТО делать ребят но это уже будет не в этом ролике но я пожену машину точно а может даже честно говоря ну я да, пожалуй, кружку. Я мог бы и не я гнать, но я пожену. По жену. А, не, не по жену, нахера мне гнать. Я буду делать, даже не делать, мы наш клуб там эти, этим делом шарят, делают. Они их делают, я ебал ее делать. Они будут делать, блядь. Ты его сделать, я пока может с процепом полу куплю. поколупаюсь щоб воздух не тралил давай давай вася давай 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 ты це хорошо що пусты я колись на на рено заїжджав так пиздец блять прожды каждый... будем грузиться знаєте чим блять не рассаду як вона там називається Не в Карабах. Не в Карабах, в и не ну, Блять, Поэтому надо сейчас, ладно, позвоню, сейчас узнаю, куда совать. Все, ребят, загрузив, затентувався. Время уже два Та быстро, затентував, що я заїбався, Я заебался. Але чай вкусний не зробив. Так, шо, сказка. Так, документы сейчас підем, заберем. Шо, 6, лежам. Женя буде грузиться, палітами палі, палі цими. Ну він там буде грузиться, ему повезло і не буде кататься. кататися. Ага. Блін, по сторонам не будеш. <ріху> Ну Не буде кататися, бо йому до тут тут, загрузка буде Ну не до загрузка, а тут в ньому буде документи забрати а ми Погнали побехи по документы. Так, ребят, урубаем все. Загрузили нас. Чому тут щось Чуть-чуть, что это я Вам і кажу, що надо буде може поділати Загрузили палети 5 тонн ставку сейчас надо дописать, тут печати еще поставить и все блять понапыс вот уже сейчас будем уже выезжать выехали мы блять подожди б весь нарубал все мы выехали все Женю сейчас загружаю, не, я ему и едем. Я его уже загрузил затентую, такой едем же. Блять, я ж не тут. А тут, блять, я уже забыл, ты едем. Тут, блять, правильно, да я уже Да, ребята, говорят, что путь домой, что путь сюда, короче. Да хуй там, я не сюда поехал, блять, правильно. Там надо было на, направо а я налево. Мне звонили этот Алла Валберес. Санкт-Петербурга на Москву. Я, во не захотел заснуть, там все знают что... Все знают, что это за работа, я и не захотел. Да и плюс мне уже до дом надо его сделать. Что уже подошло, не спроса, все провозы я же скажу, ну, кейс по ТРТ а потом, трудом, уже сегодня завтра, Нет, даже не завтра, ой, уже, наверное, даже послезавтра я поеду, я приеду выгружаться, уже ночью буду, кажется, сука, ты. Ай, юрик, твою ты такой? Именно много град. Это шуду А ну, скажи мне, будь ласка, ды а а, Пойду все. А, нет, туда право, направо город Санкт-Петербург, а налево уже все. налево а уже домой. пан о финские шины я ж помню здесь завод да я ж помню что здесь заводы здесь тут блять чух думаю дальше комбайн сзади блять я ну это уже нереально без мату я не знаю я так не могу что... ну под матью полить не так чтобы матом крыл я такое задержать... ладно что же это поделать правильно и то Тут ну, кто знает, ребят, в школе. Та пацанам. та первый классы, какой, первый класс, матами. Пацаны первый класс матами. Ну я первый класс, не уже, наверное. Идти уже. Так, чтобы материться наша. Другий здесь, третий, другий здесь класс. Так. так, ребят, надо, кстати, будем... я на границе может встану, не знаю, но... Записать. Сейчас, Кстати, спасибо вам за просмотры, за лайки, все, всем спасибо. Так, блядь, да, ребят, скажу, что нормально. Надо будет записать, что надо ТО сделать колодки поменять первым делом, потому что, ну надо, не колодки, что не, все нормально, что нормально, же в шоке, как они так, все круто, нормально. Э, ТО, штору, ну и еще, пар... а, экран кран надо сделать, чтобы воздух не ходил. Так что, ребят, трошки надо, да, по ремонтам заняться. по То, вот, тоже такие. Эх, Ні, дав, прикольний. Жека загрузився. А, ні, рацію не ловить. Ну рацію бачите, не ловить. Бо я ж таки коли їхав. Ми колись їхали, так ловили, а щось рацію не ловить, ну. Ладно, зараз ми йому позоримо. Пройшло время, як би йому він мені набрав. Загрузився. забрав документи Десь своїх навіть набрав він вже кругаться. как раз мы уже на границе, то увидимся. Сука, давай я это сейчас сделаю. Я думаю, да, сейчас до границы, да, видишь, уже там. В Беларусь уже заночуем. Потому что. Это а шоу, ну... Потому ну, что Адемий не ну, Границу только так после границы. Да. Ну да, ну, кстати, может быть. Ну. Пока едем, короче. Я же даже сам, честно говоря, ребят, не знаю, куда мне, как мне вставать, что мне вставать. Не знаю, пока мы... Не... Пока едем. Пока едем на этой замечательном дарфе. И на Волгоград. Кстати, да, в город я съездил, продуктов купил, конфеты купил, попросил. А тут то я их взял. Холодильник тоже. Кстати, бабки почти евро вот такие цены там приезжают. Я тоже так понабрал. набрал. Вот меню. Они принимают, я взял. Да я уже и в Украине тоже доллары принимают. По курсу, а что? Принимать. Чё бы не принимать? Принимаю. Ладно, ребят, поехали дальше. О, стоянка. Тут... Да, вроде вчера мне было... Вчера мне был садик, а сейчас... Садик я таки не подумал, что я так... Рулем, ну, руль... Руль не отпускает. Ты знаешь, что водитель. Ну, не знаю. Надо будет а я уже здесь на станции да, бы я. Есть хочу. Ладно, да, погнали. Mm -hmm. Капец, плечи хоть размять. 8 часов. Выехали 3. Ну, в 2.40, ну, плюс документы. Ну, в 3, да. За 4 часа это добрался до границы. Не знаю. Богато... ой, долго, недолго, не знаю. я так не скажу так, ребят, зашибись, я хоть уже до границы добрался. Что там, понты? Говорят, что путь домой. Что путь домой, короче. Ну да, что тут сейчас? Туда, сюда я уже дома. Мы остановились. Нас нахуй послал. Дальше поехал. Ну, у нас такого нема. Магнита. Кто знает магнит, что типа быстрее проход границу. вот ну, такие. Кто знает, тот знает. Такое. А так, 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 так. Телки, палки, извиняюсь. Ну, а спиталь ё-моё, я... Извиняюсь. Все скочило, все опять-таки, все скочило. Все, ребят, можно ехать. Все, ребят, можно ехать дальше. Так, ладно, включимся уже на стоянку, наверное. Едем, едем, едем. стану на заправочку. Пора ночуем. Время хоть и 21. Редстрим. Сейчас сходим на заправочку. Это О. Сейчас сходим на заправочку из его -за ходу. Может я и будем уже глушить спать. Давайте. О, все, я с заходом. Я кто? Акула, акула, сынеш. Чи не акула, я куда там понимаю. Ладно, ну, взял уже ходу. Там в кабине уже. Ну а с вами хочу прощаться, дорогие друзья. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока, удачи на дорогах. Всем удачи, короче.